Всем привет-привет. Решила при уборке показать, какие у меня аксы выросли. Они еле умещаются на руке. Если их они расправились бы, посмотрите, просто огромные улитки. К сожалению, всей красоты передать сложно через камеру. Но в любом случае, это оранжевый ободок. Эти интересные рожки. Посмотрите, какая прелесть. Я не налюбуюсь, а тарелочка темная, тоже с оранжевым низом. Шикарные улитки. Просто шикарные. Ну и размеры, конечно, впечатляют. И мы до сих пор, если видно, растем. Я не представляю, насколько они могут быть. Хвостик. Во, вот. Ой, позочка. Красота. Рыжая морковка. Присосался. Чешет мне руку. Во, красота. Красота. Вообще, аксы я, конечно, в восторге. У меня были караколусы разного вида. От растаты до... Я уже и не помню, как они называются. Беленькие, елоуки. Елоушки, да? Елоу. Забыла. Но эти тарелочки — это что-то. Привет! Ну все, буду отключаться, а то они у меня или упадут, хотя они очень липучие. Или еще чего. Обожаю. Мы растем. А там у меня мегасеты разбегаются. Сегодня у нас день уборки. И все разбегаются. А эксики выживут вот так. Мы попробуем. Пойдет, не пойдет. Сейчас переползем. Ой, так ощутимо по пальцу их вот это передвижение. Конечно, тот же вкусняшка. Как же мы не перейдем? Пополз. Пополз на вкусняшку. Вот так. Опа. Ну, а тебя мне никак не пересадить. Неудобненько застрял на пальце. Сейчас тебя пересадим. Вот такая вкусняшка у аксов. Правда, у меня уже заканчиваются эти деревяшки с лишайником. Но на улице уже тепло. Можно будет уже сходить путь за новыми. Да. Ну, чего, давай тебя тоже буду пересаживать как-то. Только не упади. О, вот так вот. Вкусно? Поползешь? Ну? Пока не чувствую. Ага, пополз. Тоже пополз. Все. Вот так вот. Переползай. Пополз. Еще не совсем цепляется. Классные ребята. Вообще, я в восторге. Жду не дождусь, когда у нас будут малыши. Потому что каждый раз новенькое, и хочется все это увидеть. Так же все, как и у тех тарелочек, или что-то по-другому у них происходит. Все. Давай, давай. Отцепляйся от меня. Оп. Вот и все. Вот и все.
поползли со своими вкусняшками. Все, ребята, пока-пока.